Всем добрейшего времени суток, дорогие друзья! Приветствую вас в моей скромной таверне любителей компьютерного железа. Думаю, каждый в своей жизни сталкивался с вопросом, какую клавиатуру купить. И, как правило, этот вопрос встает, когда хочется купить не обычную дешевую клаву, а какую-нибудь качественную или игровую. Поэтому давайте в этом видео посмотрим на самые популярные модели на рынке клавиатур и рассмотрим самые интересные решения под разный бюджет. Ну а перед тем, как мы перейдем к рынку клавиатур, не забудьте подписаться на мой канал и нажать на колокольчик, чтобы всегда быть в курсе актуальных комплектующих. А начнем мы сегодня с самого интересного. Это с истории о том, как производители любят нас обманывать. Сейчас на рынке популярны в основном два типа клавиатур – это мембранные и механические. Механические клавиатуры, как правило, стоят дорого из-за больших затрат на производство. Но технология производства мембранных клавиатур настолько выросла, что уже научились подгонять обычную мембранку под механику и продавать за кучу денег. Конкретные модели таких клавиатур я вам называть не буду, просто помните, что перед выбором дешевой механики надо удостовериться, что она действительно механическая. А сам топ клавиатур я хочу начать с самых обычных мембранок, которые не сильно кусаются по цене и бывают очень даже интересными в плане дизайна. Например, за смешные деньги можно взять Oclick Madness с красивой подсветкой. Это самая обычная клавиатура, сделанная из пластика, которая подойдет в качестве эконом-варианта для игрового ПК. Подсветка тут установлена чисто для красоты, и подсвечивать сами буквы она не способна. А главным плюсом можно отметить очень длинный провод на 1,5 метра, так как многие производители забывают в дешевых клавах сделать человеческий провод. Но если вам не нужна подсветка и все эти игровые формы, то идеальным вариантом по цене и качеству будет взять Affotech KD300. Главное преимущество этой клавиатуры – это тишина. У нее стоят практически ноутбучные маленькие кнопки, которые очень приятно нажимать. В общем, самая обычная клавиатура с довольно стильным дизайном. А игровые решения стоят уже намного дороже. Например, очень стильная мембранная клавиатура Affotech Bloody B210 обойдется вам в 2 раза дороже. Однако тут уже реализовали более-менее красивую подсветку и прорезиненные кнопки для игр. Также производитель заявляет, что отклик у этой клавиатуры равняется 1 миллисекунде, а кнопку пробел они усилили, дабы она быстро не вышла из строя. Также тут есть усиленная влагозащита, но я бы не стал это проверять, так как шанс залить воду куда не надо есть всегда. А еще за эти деньги можно приглядеться к модели HP Pavilion Gaming 500. Она имеет более классический внешний вид и имеет 4 режима подсветки. Но главный плюс этой клавиатуры – это пружинный механизм в кнопках. По сути, это тоже мембранка, но по ощущениям она очень близка к настоящей механике. Ну и конкретно в этом случае производитель не решил заработать на своих покупателях, и ценник на нее вполне обычный. Так что если вам не нравятся игровые формы клавиатур, то можно присмотреться именно к такой модели. А еще чуть дороже можно взять Razer Tenosa Lite. Это обычная мембранная клавиатура с неплохой подсветкой. Выполнена она на цельном куске металла, что придает ей устойчивости. У нее уже подсвечиваются все буквы и логотип фирмы. Но самое главное – это возможность полного управления подсветкой через фирменную утилиту Razer. Насколько оправдана цена данной клавиатуры, сказать сложно, ведь как-никак это один из топовых производителей игровой периферии. И естественно тут идет переплата за бренд. Но в общих чертах цена на нее весьма доступная, а качество тут явно на уровне. Также можно присмотреться к игровой клавиатуре MSI Vigor GK30. Это тоже мембранная клавиатура с красивой подсветкой и управлением через отличное приложение от MSI. Вообще все эти утилиты для управления подсветкой сделаны как одна экосистема. Например, у вас материнка и корпус от MSI, и вы покупаете от них еще и клавиатуру. И для полного удобства вы можете настроить подсветку всех ваших устройств через одну программу. Конечно, можно взять комплектующие от разных производителей, но тогда придется устанавливать кучу приложений и настраивать все по отдельности. В общем, любителям синхронной подсветки всех комплектующих желательно брать все от одной фирмы и настраивать все сразу. Ну и мы плавно подошли к механическим клавиатурам. Самая бюджетная механическая клавиатура на рынке – это Affotech Bloody B810R NetB. Конечно, самая бюджетная клавиатура будет шуметь как печатная машинка, но зато это полноценная механика за относительно скромные деньги. А срок службы клавиш составляет более 100 миллионов нажатий. Ну и стоит отметить очень быстрый отклик в 0,2 миллисекунды. В общем, за свои деньги такую клавиатуру вполне можно купить под игровой компьютер. Или же можно присмотреться к HP Pavilion Gaming 800. Это тоже относительно дешевая механика, но уже с нижней подставкой. Самое интересное, что в этой клавиатуре есть аудиовыход для подключения наушников. Насколько это полезно, сказать сложно, но для наушников с коротким проводом точно пригодится. Ну и чуть дороже можно взять механику AOC GK500. Ее главной фишкой является настройка клавиш по отдельности. Например, вы можете выделить каким-то цветом определенную букву или определенный набор букв. Это очень сильно помогает быстро ориентироваться во время игры. Если рассматривать в общих чертах механические клавиатуры, то это весьма интересная модель. Я бы даже сказал лучшая за свои деньги.
Но, как правило, любую клавиатуру перед покупкой желательно попробовать лично, чтобы понять, насколько она вам будет удобна. Так что перед покупкой любой клавиатуры обязательно задумайтесь, будет ли вам она удобна после той, которая у вас есть сейчас. Ну и на мой взгляд, самая интересная механическая клавиатура на рынке – это HyperX Alloy Origins. У нее стоят фирменные механические кнопки от HyperX, а корпус выполнен полностью из алюминия. Также стоит отметить съемный USB-C кабель, который подключается к клавиатуре. А для полного удобства тут имеется 3 положения наклона клавиатуры – на 3 градуса, 7 градусов и 11 градусов. Ну и как на клавиатуре AOC, тут тоже можно настроить подсветку под себя. В общем, клавиатура вполне оправдывает свою цену, и для богатого гейминга я бы все-таки потратился именно на нее. Но вы напишите в комментариях, какую бы из этих клавиатур вы бы себе взяли. Или может у вас есть еще интересные модели, о которых я не рассказал. Думаю, тем, кто выбирает клавиатуру, будет очень полезно почитать, чем пользуются другие люди. А если у вас есть какой-то вопрос по сборке ПК, то вы всегда можете задать мне его в комментариях или в сообщениях моей группы в ВК. Спасибо всем, кто ставит лайки и подписывается на мой канал. До скорых встреч, друзья!